Юрий Коваль, «Хрюкалка». Весенним вечером, когда солнце спрячется за верхушки деревьев, неведомо откуда появляется над лесом странная длинноклювая птица. Летит низко над прозрачным ольшаником и внимательно оглядывает все просеки и поляны, будто ищет кого-то. «Хорх! Хорх!» — доносится сверху хриплый голос. «Хорх!» Раньше в деревнях говорили, что это и не птица вовсе, а будто бы чертенок ищет свои рожки, которые потерял когда-то. Но это, конечно, не чертенок. Это летает над лесом вальдшнеп. Ищет себе невесту. У вальдшнепа вечерние глаза. Большие и темные. За хриплый голос вальдшнепа иногда называют хрюкалка, а за длинный клюв — слонка. А в одной деревне, слыхал я, зовут его ласково Валишень. И такое название мне нравится больше всего.